Привет всем, с вами Про Соня. Что-то делать и нечаянно отключилась и заснула. Либо что-то у меня там неправильно пошло. Это не важно. Это дело вы, наверное, не знаете, потому что я делала вот такой вот маленький кораблик. Я делала кораблик. Вот, на такой дом-корабль. Вот, и там меня окружают какие-то ненормальные просто. Мы сделаем, конечно, палубу, ну, мачту. Вы знаете, что такое мачта? Вот, мы возьмем белый блок, да. Я уверена, что вы знаете. Я там... кстати, забыла сказать, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Так, мы возьмем вот это вот. Я даже не знаю, что это. Ну, ладно. Я даже вот голыми руками строю. Какая рука. Надо сделать мачту. Вот так вот. Это просто класс. Это будет ужасно класс. Потому что против никогда не делать. Мне легче так просто. Просто так мне легче. А про делают как им легче, а не как нубикам легче. Как мне легче вот так вот делать. Да, я не нуб. Реально. Ребят, вы мне верите? Я думаю, да. Жалко, что я вас сейчас не слышу. Я скоро отправляюсь в далекое плавание. Ладно, не будем говорить о моем путешествии. Но иначе будет такое приключение по клику. Мне будет по клику. И я дальше поеду со флаг. Сейчас замостите хотя бы палочку. Да, уже ценить, ну ладно. Такой вот маленький домик на воде. Так, давайте дальше. А тут что-то я начала и не закончила. Секунду. Развивается фокус. Знаю. Нет. О, свет. Нет, их там немного больше. Только светит. Ну ладно, давайте мы возьмем морской блок, потому что я знаю, где он находится. Всегда у меня перед носом, но всегда от меня убегает. А почему? Я так не понимаю. Давайте мы возьмем вот так. Хочу такую линию. Потому что я люблю. Там летит на просторах. Между... Во, стоит такой. Это что здесь? Вон от меня. Эй, ты чё? Ну, делаем вот так вот. Все, ничего не было. Это сегодня неплохо. Так что, ничего страшного. Бывает в жизни плохо. И даже свека. Такие бывают. А бывают они молодцы. Какие они бывают молодцы. Давайте выберем кроватку все-таки. Я же должна спать. Это я не буду спать.
ребятушки, давайте посылайте мне быстренько лайки. Еще не ночь, а уже там я не могу почему-то спать. Светло, что так. Давайте поднимемся наверх. Давайте возьмем на всякий случай самый-самый лучший морской блок и поедем. Те, что было тепло. Надо везде обустроить. Вот так вот сделаем. Так, мы сделали. И вот у меня такой вот маленький домик. Опускаемся и иду спать. Потому что у меня очень классно. Давайте спать. Да блин, так быстро я даже не успеваю спать. Уже утро. Ладно, давайте возьмем дверь, а то что я буду в этой рухле спать. Что я вам ночью кажу, что не ночью. Я здесь я плыву. Я давно искала, а чё? Ребят, мне кажется, что пока я спала, был маленький снежок. И похолодало. Ой, посмотри, яблоко. Снежок. Бомбочка. Давайте сделаем бомбочка. Привет, моя. Это чуку мне повернуться. Я хотела добить. Вон две коровы. Ты в толчке, тебе очень хорошо. Ты в толчке, ты что не в толчке? Ты должен быть в толчке, ты должен быть в толчке. Ты должен быть в толчке. Ты чё? Там оставайся. Давай поцелуй. Пока. С оружием плохо играть. Я возьму такой же оружие. Ребята, он правда офигенно. Ну как вам? Вам приятно такими игрушками лазить? Бессмертные, что ли? Да, ребята, ко мне. Я стреляю.
повыше. Давай спрячь. Повыше. Стреляй вообще, голова. Ах ты маленький, я хочешь. Что там охраняешь? Давайте посмотрим, сколько далеко я. Я все не понимаю. Видите? По новым болотам вообще будет угорать. Да, что-то какая-то она странная. Давайте заловим ее. Что ли? Ладно, мне интересно в воде купаться. Давайте в мой дом. Он совсем рядышком. Ну что ж, я... О, тут зомбиак. Сейчас я сделаю себе, подключусь. Ну что, слава богу, просто... Они, ребят, какие-то эти ненормальные. Ну что ж, я вам показал, как строить дома. Я думаю, буду заканчивать. Всем пока-пока. И приятного дня. Очень приятного, новых открытий. И очень-очень хорошо учиться на одни птичка. Это водичка какая-то. Интересно. Ну, нечто что-то. Что тут? Один колодец какой-то дурацкий. Давайте не ставим, если будет.